Здравствуйте, уважаемые представители Asus. Я хочу вам предложить выпустить корпус для ПК в формате microTX, который будет обладать толщиной металла 0,8 мм. При такой толщине металла комплектующие, находящиеся в корпусе, будут хорошо защищены от внешнего воздействия, включая даже падение со стола. Интерфейсные разъемы, среди которых порты USB и разъемы 3,5 мм для подключения наушников и микрофона, не должны находиться сверху, как показано здесь. Они должны находиться на фронтальной панели. Например, на месте устройств диаметром 5,25 дюйма, таких как Blu-ray привод, который сейчас установлен в моем ПК. Что же касается боковой крышки, то мне кажется, что на этом месте в обязательном порядке должен быть установлен пылевой фильтр. Потому что пыль попадает в корпус в большом количестве и препятствует в последующем хорошему охлаждению комплектующих. Я считаю, что все производители должны это предусматривать. Я надеюсь, что Asus окажется в числе тех производителей, которые не поскупятся и установят пылевой фильтр в новый корпус. Считаю, что на передней панели корпуса в обязательном порядке должна быть перфорация для обеспечения наиболее качественного продува комплектующих. Не надо делать так, как сделано в корпусе, который вы видите в данный момент перед собой. Хочу обратить особое внимание на то, что корпус должен вмещать материнскую плату формата microTX с установленной на ней системой охлаждения CPU GAMEX 300. Что касается других деталей корпуса, то на его верхней панели в обязательном порядке должна быть ручка, которая будет позволять переносить корпус из точки А в точку Б. Также корпус должен обладать ребрами жесткости для того, чтобы обеспечить надежную защиту железа даже в случае очень сильного воздействия на него тяжелыми предметами. Что касается цвета индикаторов работы жесткого диска и индикатора питания, то я думаю, что их можно также оставить в зеленом и желтом цвете. Данные цвета индикаторов не раздражают даже во время работы ПК ночью. Совершенно забыл уточнить то, что корпус должен обладать нижним расположением блока питания. И на месте блока питания также должен быть установлен пылевой фильтр, потому что блок питания засасывает очень много пыли, и из-за этого очень быстро выходит из строя. Что же касается установки жестких дисков и накопителей SSD в данный корпус, то корпус должен обладать возможностью безвинтовой установки и последующего закрепления в корпусе накопителей, среди которых два диска форматом 3,5 дюйма и 3 диска форматом 2,5 дюйма.
Хочу особенно отметить то, что отсеки для жестких дисков 3,5 дюйма должны быть прорезинены для уменьшения вибрации накопителей в случае их установки.